Ваша стиральная машина работает на вас, но когда вы в последний раз заботились о ней? Ребята, давайте честно, мы стираем одежду каждый день, но почти никогда не думаем о самой машине. А внутри нее накипь, грязь, останки порошка, которые вызывают неприятный запах и портят одежду. Но у меня есть супер находка. Эти очищающие таблетки просто спасение. Они делают всю грязную работу за вас. Растворяют накипь и останки порошка, очищают скрытые детали машины, устраняют неприятные запахи, продлевают срок службы техники. Как использовать? Проще простого. Просто бросьте таблетку в пустой барабан, запустите цикл стирки и все, ваша машинка снова как новая. Я уже попробовала, и это топ. А вы? Делитесь в комментариях, как часто вы чистите свою машинку. Артикул в описании.